Поделитесь впечатлениями от матча, в чем видите причина поражения? Ну, если команда остается в 20, на 25 минуте ну, в десятером ну, и за разговоры ну, одного человека ну, один человек подводит всю команду, ну, естественно, потом тяжело будет против такой ну, опытной команды ну, играть, которая... Ну, здорово сыграла в обороне. Они практически ничего не создали. Но за 25 минут один угловой мы пропускаем. У нас выход один в один. Человек падает, но не может реализовать этот момент. Поэтому... Ну а так по игре мы знали, что такая дисциплинированная команда, бойцы бьются, Поэтому и настраивали своих ребят на то, что будет непростая игра. Ну, я претензий к своим футболистам предъявить не могу, потому что ну, даже в десятером мы владели инициативой, атаковали, но опять-таки нет у нас Киря сломался, нет нападающего, который бы был там на острие, который бы там мог зацепиться за мяч. Ну, а так, ну что, жизнь же на этом не заканчивается. Мы будем делать выбор есть было, на вашу думку с да нет конечно мы знали что там есть игроки которые прошли премьер лигу и поэтому я думаю что нет во всяком случае мы все делали для того чтобы команда настраивалась на эту игру потому что мы знали что будет непростая игра спасибо, спасибо.